Будь ласка, вчора було дуже сумно спостерігати за роботою парламенту, тому да. що було дуже мало людей. Сьогодні на порядку денному практично немає якихось важливих питань тільки про перейменування всіх. Так Це важливо, але не перше чергу важливо. На вашу думку, чому така політика нема? Смотрите, ну вообще это день для запросов народных депутатов и это день для вопросов правительства. У нас есть масса вопросов правительства по централизации потому что, по мнению фракции Саванкович, те нормативные акты и те законопроекты, которые вносятся правительством, они больше похожи на путь обратно к централизации. это очень важно, именно дать власть и деньги на места, чтобы там громаде это, в общем-то, виднее. Сегодня день запросов. Мы в прошлый раз проголосовали запрос, почему Батальон Донбасс очень многим героям, которые действительно освобождали города, они обделены по сравнению с другими подразделениями наградами государственными. Я считаю, что это целенаправленно делается, и сегодня будет голосоваться направление всего этого, всего этого президенту. Запрос 150 депутатов. Каждый работает и работает в своей ответственности. Кто-то уже улетел на Канары, кто-то еще куда-то. Ну, это не дивно, когда в Украине война, журналисты, там гардеробницы приходят на заседание Верховной Рады, а депутаты, которые безпосередньо отвечают Я вам открою инсайдерскую информацию. Значит, в парламенте порядка 70, максимум 80 человек, которые пришли сюда менять систему и действительно помогать стране в по Индии. Все остальные, ну, это люди, которые, в старой формации, либо новые люди, но которые пошли по следам старой формации. Там все люди разные в зале. Это можно только выборами. Ну, перевыборами. Можно, если там как радикальная партия говорит, народ придет вилами. Это тоже перевыборами за этим. Я думаю, что это может сменить совместная постоянная работа и давление людей. Вы пишите об этом, публикуйте, кто, кто где отсутствует. Я думаю, что будет.